Константинович, хочу поздравить тебя с рождением сыночка. Чудо такого, да. Это большое счастье. Мы знаем, что ты очень долго этого ждал. Хочу пожелать самое главное, чтобы он рос здоровым, умничкой, хорошим человеком. Я знаю, что ты все для этого сделаешь. Поздравляю тебя от чистого сердца. Ельсик, поздравляю тебя. Это, напевно, найважливіше, що сталося у твоєму житті, тому нехай росте здоровий і щасливий, і ще був в тебе. Жека, поздравляю, обов'язково буду у тебе в гостях і увижу твоєго будущого мастера. Ну, Константинович, поздравляю тебя з рожденням сина, здоров'я йому, щоб был, главное, здоровым, порядочным человеком, хорошим. Остальное там, может, будет и футболистом. Я поздравляю вас с Витком, с ребеночком. Желаю вам здоровья крепкого, ну и быть хорошими родителями.